взойдешь на Ленинские горы, захватит духа гордой высоты, во всей красе предстанет нашим взором великий город, сбывшийся мечты. Вдали огни сияют золотые, шумит над нами юная листва. Берлиоза, председателя Вассалита. Да, удивительное у них настроение. Везут покойника, а думают только о том, куда девалась его голова. Какая голова? Да изволите ли видеть, сегодня утром в Грибоедовском зале голову покойника стащили из гроба. Как же это может быть? Да черт его знает как. Я, впрочем, полагаю, что об этом бегемота некуда бы спросить. До ужаса ловко сперли. Такое скандалище! И главное, непонятно, кому и на что она нужна, эта голова. Позвольте, какого Берлиоза? Это что, в газетах сегодня? Как же, как же. Так это стало быть, литераторы за гробом идут. Ну, натурально, они. А вы их знаете в лицо? Всех до единого. Скажите, среди них нет критика Латынского? Да как же его не может быть? Вон он с краю в 4-м ряду. Это блондинка? Пепельного цвета. Видите, он глаза вознес к небу. На Паттера похож. Во-во. А вы, как я вижу, ненавидите этого Латунского. Я еще кое-кого ненавижу. Но об этом неинтересно говорить. Да уж, конечно. Чего тут интересного, Маргарита Николаевна? Вы меня знаете, а я вас не знаю. Да откуда же вам меня знать? А между тем, я к вам просто по делу. С этого прямо и нужно было начинать. А не молоть черт знает что про отрезанную голову. Вы меня хотите арестовать? Ничего подобного. Что это такое? Раз уж заговорил, так уж непременно арестовать. Просто есть к вам дело. Ничего не понимаю. Какое дело? Меня прислали, чтобы вас сегодня вечером пригласить в гости Что вы бредите? Какие гости? к одному очень знатному иностранцу. Новая порода появилась. Уличный сводник. Вот спасибо за такие поручения. Дура! Мерзавец! Тьма
Исчезли висячие мосты, соединяющие храм со страшной Антониевой башней. Пропал Ершалаим, великий город, как будто не существовал на свете. Так проводите же вы пропадом с вашей обгоревшей тетрадкой и сушеной розой. Сидите здесь, на скамейке одна, и умоляете его, чтобы он отпустил вас на свободу, дал дышать воздухом, ушел из памяти. Я ничего не понимаю. Про листки еще можно узнать, проникнуть, подсмотреть. Наташа подкуплена, да? Но как вы могли узнать мои мысли? Скажите мне, кто вы такой? Из какого вы учреждения? Вот скука-то. Простите, ведь я сказал вам, что ни из какого я не учреждения. Сядьте, пожалуйста. Кто вы такой? Ну хорошо. Зовут меня Азазел. Но ведь все равно вам это ничего не говорит. А вы мне скажете, как вы узнали про листки, про мои мысли? Не скажу. Вы что-нибудь знаете о нем? Ну, скажем, знаю. Скажите только одно. Жив? Не мучьте. Ну, жив, жив. Боже, Пожалуйста, без волнений и вскрикиваний. простите, простите. Я, конечно, рассердилась на вас. Но согласитесь, когда на улице приглашают женщину куда-то в гости, у меня нет предрассудков. Я вас уверяю, но я никогда не вижу никаких иностранцев. Общаться с ними у меня нет никакой охоты. И кроме того, мой муж, моя драма в том, что я живу с тем, кого не люблю. Но портить ему жизнь считаю делом недостойным. Я от него ничего не видела, кроме добра. Прошу вас минутку помолчать. Я приглашаю вас к иностранцу, совершенно безопасному. И ни одна душа не будет знать об этом посещении. Вот уж за это я вам ручаюсь. Зачем я ему понадобилась? Вы об этом узнаете позже. Понимаю. Я должна ему отдаться. Любая женщина в мире, могу вас уверить, мечтала бы об этом. Но я разочарую вас, этого не буду. Что за иностранец такой? И какой мне интерес идти к нему? Но интерес-то очень большой. Вы воспользуетесь случаем. Что? Вы намекаете на то, что я там могу узнать что-нибудь о нем? Еду куда угодно. Ох, трудный народ эти женщины. Зачем, например, меня послали по этому делу? Пусть бы ездил бегемот, он обаятельный. Лезу я в какую-то странную историю. Но клянусь вам, только из-за того, что вы поманили меня словами о нем. У меня кружится голова от всех этих непонятностей. Без драм, без драм. В мое положение тоже нужно входить. Выдавать администратору по морде, или выставить дядю из дому, или подстрелить кого-нибудь, или какой-нибудь еще пустяк в этом роде. Это моя прямая специальность. Но разговаривать с влюбленными женщинами слуга покорный. Ведь я вас полчаса уже уламываю. Так едете. Еду. О, тогда потрудитесь поучиться. Да прячьте же, а то прохожие смотрят. Она вам пригодится.
натереть этой мазью лицо и все тело. Дальше делайте, что хотите, но не отходите от телефона. В 10 я вам позвоню и все, что нужно, скажу. Вам ни о чем не придется заботиться, вас доставят куда нужно, и вам не причинят никакого беспокойства. Понятно? Понятно. Ну что же, я прекрасно понимаю, что меня бывает тянут в какую-то темную историю, за которую я очень поплачусь. Что же такое? Вы опять? Нет, погодите! Дайте обратно помаду! Нет, погодите! Я знаю, на что иду. Но иду на все из-за него. Потому что ни на что больше в мире надежды у меня нет. Но я хочу вам сказать, что если вы меня погубите, вам будет стыдно. Да, стыдно. Я погибаю из-за любви. Не отдам! Не отдам! И к черту все это! Пусть посылают бегемота! Стой! Согласна на все. Согласна проделать эту комедию с натиранием мазью. Согласна идти к черту на куличке. Отдай.